Когда мы росли, мы хотели быть как банда Young Boys. У этих ребят были деньги, женщины, шмотки и крутые тачки. Но главное, их уважали. Это моя машина. Конечно, нет, придурок. Она моего босса. Когда-нибудь у меня будет точно такая же. Митч, ты идешь или как? С той нашей поездки с братом началось путешествие, о котором мы и мечтать не могли. Чувак, наш продукт продает сам себя. Пока у нас есть мое чутье и твои мозги, никто не сможет нам помешать. Все в игре и знают о рисках. Тебя могут посадить, могут кинуть и даже убить. Правила всегда были такими, иначе никак. И конкуренция растет. Передай ему, что Ламар Сайлос вернулся. Господь благодарит тебя за щедрое приношение, брат мой. Так ты теперь в полиции? Там для работы нужно оружие. Для чего тебе понадобилась пушка? Ты не так понял. Так помоги понять, Деметриус! У материнской любви есть границы. В этой стране ничто не дается просто так, Ти. Нам не давали нашу свободу и право голоса. Мы должны были бороться за это дерьмо. Так же, как мы боремся за независимость сейчас. Что ты имеешь в виду? Мы будем королями, Ти. Королями гребаного Детройта. Тебя либо посадят, либо убьют. Обещаю тебе, я сделаю все, чтобы защитить свою семью.